Вот этот блудный барбос, его не было месяцев 5. Да, Ксения? Да. И вдруг мы его увидели во дворе, он идет. Это что это за толстый, причем пушистый кот? Ты что, у кого-то прижился, что ли? Не было месяцев 5, гляди, расчесанный говнюк. Все, поменял нас на кого-то. Ты на кого нас поменял? Кто-то его прикормил. Говнюк. Гляди, причесанный весь. 5 месяцев не было, да? Угу. Если не 6. Ужас, рыжик. Куда ты пошел? Это вообще... Покажи, какой живот у него толстый. Это он точно у кого-то живет. Ох. Гляди, какой толстый. Эх ты, говнюк. Говнюк наш ты. Эй, говнюк. Гляди, На какой. улице хочет. Нет, нет, не пускай, пусть дома посидит. Нет. Сегодня Черная пятница. Куча народа. Так, Ксения, сегодня июль. Столько много красоты. Хожу сейчас по магазинам и почему-то ничего не хочу. Конечно, очень много скидок, но не на все, что хочется. И одежда есть красивая, но тоже не очень много скидок, поэтому я буду еще смотреть после Блэкфрида и после, скорее всего, Рождества будет еще больше скидок. Игрушки распродажи. Сейчас в Линдексе Ксения смотрит что-нибудь. Да, Ксения? Вот всякие на Рождество уже пижамы продают. Носки, тапочки. Скажи, какую игру купила? Вот такая игра. Такие игру сейчас купила. И там конфеты с разными вкусами. Какашки собаки, да? Что еще тут покажи? Ну, блин. Ну и хорошие тоже, да, всякие колы и всякие тути-фрути. И всякие непонятные что тоже. Мир белья. И спортивные. Так, там купальники, по-моему. Или что-то новогоднее с блестками. Не знаю, что мы зашли, Ксения, с тобой для малышей куда-то. Вот новинки новогодние. Вот эти туши мне нравятся от Исодора. У меня коричневые и бургунди винный. L'Oréal. Здесь распродажи. Ну, как всегда, лаки. Depende. Вот Real Techniques. И сейчас в H&M понаделали всякие кисточки, кстати, неплохие, неплохо работают. И это вот лимитка от Real Techniques. %25 по Max Factor. L'Oréal. Мама.
Ну и искусственных шуб сейчас полно, от зеленых, розовых, серых. И, в общем, искусственные шубы сейчас популярны. Да, Ксения? Я спросила, тебе нравятся новогодние штаны? Сейчас мы в Кубусе, в общем. Очень классные, мягкие. Такие халаты. Мужское тоже 40%. Ксения у меня обожает этот отдел, вон те кофты с мишками, с кошками у меня есть, и вот такие тапки классные. Это вот очень хорошие подарки дарить на Новый год, весь Новый год сидеть в таких пижамах. Бритни Спирс фантазия. Колористы у нас сейчас очень популярные. Мне нравится вот этот розовый оттенок и такой лососевый. Еще я прикупила вон тот розовый. Но пока покрашенная, то не буду портить волосы. Вчера, кстати, покрасилась и постриглась, укоротила волосы. В общем, очень довольна. Вот и с Адором. Когда что-то очень хочется, вот я покупаю себе Исадора. Мне нравится, она уровня такой, типа почти Dior. Вот такие капли появились. Вот тоналки либо осветлять, либо чтобы были такие потемнее. Я тоже такие купила. Купила все, что хотела. И вот наш Max Factor. Но Max Factor почему-то мне не подходит. Единственное, мне нравится вот это. Но если у вас лицо жирное, они вам не подойдут. Я пользуюсь, когда уж совсем мороз или на лыжи хожу. Они такие кремовые. У кого сухая кожа, вот это вот супер-пупер. Сидим вагон и крутимся. Популярный ресторан. Дети, конечно, очень рады здесь побывать, посмотреть. И никто не боится. Я думала, они будут бояться, они не боятся. Больше боится муж сидеть и смотреть. Что мы сегодня купим на Black Friday? Скорее всего, вот такую машину стиральную, которая стирает и еще сушит одновременно. Но она почему-то сейчас одна, а мы присматривали другую. Не знаю, раскупили, не знаю, нет, посмотрим.
Если что, может, купим эту. Но почему-то выбор очень маленький. Ну и, конечно, не очень дорого. Хочу вам показать то, что я купила на Черной пятнице в этот день в магазине. Это вот я купила такую палет Kat Young Blood называется, да, минеральная косметика. Это хайлайтеры для всех типов кожи. Здесь была вот такая бумажечка, какими кистями можно пользоваться, в общем, и как куда наносить. Тут все показано, рассказано, ну, как бы я сама делаю все. Очень, кстати, классная палетка, такая кожаная. Вот. Американская. В общем, Bare Minerals у нас популярная. И вот это. Дети у меня. Так, на магнитах она... Сейчас открою, одной рукой неудобно. На магнитах она единственное, что без зеркала. И вот такие вот кремовые они хайлайтеры. С розовинкой. Это такой белый. Между розовым и такой нежно-розовый и лососевый. Вот этот такой персиковый. Красивый. Ну и такое, когда подзагоришь или... Да. И бежевый. Мне очень нравится. Я уже покрасилась сегодня. Вот. Постараюсь показать макияж. Но не знаю, видно вам будет, нет. Так как свет плохой. Вот. А так я очень довольна. Делает, когда вот не пользуюсь сухими. Вот. У меня, в общем, все, слова у меня заговариваются. Когда не пользуюсь сухими, я пользуюсь только вот и бронзером таким вот кремовым, и хайлайтером кремовым. Получается такое глосс лицо. Я сделала легкий такой макияж сегодня. Не знаю, видно вам, нет. Вот свет как-то немножко не так у меня. Вот еще не сделала прическу. Но вот такое свечение очень легкое, такое как натуральное, мне очень нравится. Вот, так что палетка очень классная. И на Черную пятницу они стоили 40% скидкой. Вся вот эта косметика минеральная была 40% скидкой. Так что стало мне... Оно стоило, по-моему, $60. А считайте сами, 40% скидка, по-моему, около 40 что-то было. Так что всем спасибо за внимание. Всем пока, до новых встреч. Ставим лайк, если понравилось, или без дизлайки.